Всем привет! Сегодня готовлю греческий салат. Это сочетание свежих овощей, оливок или маслин и сыра фета под ароматным оливковым маслом. Быстро, просто, невероятно вкусно. Этот салат станет отличным дополнением к любому столу. Итак, два помидора нарезаем дольками и пополам. Самое главное в этом салате нарезать крупно. Нам понадобится средний огурец или половина большого. Нарезаем крупными кубиками. Один болгарский перец очищаем от семян и нарезаем крупными кубиками. Можно использовать любой цвет болгарского перца, но я люблю желтый, потому что тогда на контрасте очень красиво смотрится салат. Половину красной луковицы измельчаем полукольцами. Все овощи перекладываем в миску и слегка перемешиваем. Также нам понадобится 150 грамм сыра фета. Нарезаем крупными кубиками. Делаем заправку. 4 столовые ложки оливкового масла соединяем с 1 столовой ложкой лимонного сока, 1 чайной ложкой орегано, 1/2 чайной ложки соли и 1/2 чайной ложки черного перца. Все хорошо перемешиваем. Берем приблизительно 15 штук маслин без косточек. Добавляем немножко растительного масла, чтобы они сохранили свой блеск. Перекладываем салат на тарелку, в которой будем подавать к столу. Сверху выкладываем фету. Далее сверху выкладываем маслины. Теперь салат обильно поливаем заправкой. Наш чудесный, вкусный, ароматный, по-настоящему летний салат готов. Всем приятного аппетита и до скорых встреч. Пока-пока!